обнаружила, что беременна. Им обоим было уже по 23 года, но на свадьбу они так и не решились. В это время отец Джоанны, Артур, и пообещал, что отвечет. Так будешь стоять, хуй пропустят, блядь. Блядь. Фу, хоть нас не зацепили. Давай назад, давай, блядь. Ой, блядь! Ёб твою мать, блядь! Блядь! Ебаный пидор ебучий, блядь. Дятел ебаный, блядь. Машину.